Добрий день, це я, Алоя Маньяк, і в іншому вікні ви бачите Максима Щербину, який зараз почне програму з назвою Новини з пальця. Так, да. добрий вечер. Здравствуйте. Ми давай без от, всяких листань полтавського вісника, одразу отакунемся, потому що новостей на этой ніж достаточно. Я прям не помню, как только чепухи було за один тиждень. А я, а я, в принципі, і не маю ніякої ні зорі полтавщини, ні полтавського вісника. Я сьогодні так ретельно не готувався до цього вікопомного ефіру, оскільки я Алоє е, Маньяк. Я ж що щось пропустив? В тебе в заставці написано Алої е, Маньяк. Це <реш> з якоїсь то новості, кстати, было. Это вот там всі фрази, они там жмик, депутати, это все з якихось то новостей. Какой-то новости было Алоэ Маньяк. Итак, ну, собственно, главная новость недели. Она облетела все, что можно облететь. Но мы не можем ее не вспомнить, потому что. Хотя это не совсем новости с пальца, это скорее феерический курьез, но тем не менее в Запорожье самолет Мау застрял в незастывшем бетоне. И, и, и вот так вот одразу разумеешь багатограннесть мовы. Эта новость облетела, все, можно, все, что можно было облететь, самолет застрял в бетоне. Я рад, что ты оценил эту игру слов. Мы, ну, мы, я... мы с котами готовились. А. <свят> а, ну, то есть, что, что можно по этой новости сказать? Во-первых, что одного, конечно, безвизового режима мало, то есть отсюда еще попробуй. Выберись. А, я только ну... хотел сказать, что вся новость говорит о том, что ты надолго застрял в Запорожье. Да, но если ее как бы философски разобрать, то это же такая прекрасная метафора, ведь во многих смыслах мы все такие самолеты, застрявшие на взлетных полосах своих маленьких... Да вы, батенька, поэт. И наступная новина может звучать, как Интерсити Киев-Запорижье врезался в бетонную стену. Стерся об по дороге в Запорожье. А, на, на самом деле будет целый запорожский блок. Я почему-то решил воздать Малой Родине. Следующая новость тоже из Запорожья. А, запорожские бомжи донашивают милицейскую форму. Ну хорошо, хоть не детей. А, по улицам Запорожья разгуливают бомжи в форме милиции. А, об этом пишут жители города. Неординарную пару на днях видели на остановке базарной. Одягтые в старую форму МВД бездомные сразу привлекли к себе внимание людей и с удовольствием позировали на камеры и разговаривали разговаривали с прохожими. Откуда мужчины взяли форму милиции, остаётся только догадываться. Вот та такая та, вот. Так, я Богдан, я кажу Богдан про це ще не бійся здогадуватися. Я просто чесно чесно я а... боюсь. Я от, от от мене це питання яке перше виникло після того, як ти озвучив новину, що де вони взяли цю форму. От реально И ты хотел получить ответ на этот вопрос в новости, наверное, да? Ром? Ну да. Но нет. <свят> <свят> И вообще, сегодня сегодня вот будет много таких новостей, которые ставят перед нами важные а, вопросы, но не дают на них ответа. Я думаю, это даже какая-то особая журналистская школа такая, знаешь? Ну, в тебе есть дружание, Анатолий Остапенко, какие может провести журналистские расследования? Там да, сейчас на Толику подкинем работы. Я думаю, что, что может быть это просто а, форма И. То есть почему мы почему-то сразу думаешь, что они ее нашли? Может просто чуваки не прошли аттестацию <с. и, вот, и пошли, пошли по наклонной просто. А, и пос последняя запорожская новость. В запорожском храме молились под охраной парней в спортивках. На них просто не хватило милицейской формы. Сначала молебен планировали провести возле облгосадминистрации, но после встречи духовенства с губернатором мероприятие перенесли в собор, потому что появилась информация, что одновременно с молебном активисты хотели устроить ловлю покемонов. А во время молебна возле Покровского собора собрались десятки молодых людей в спортивной форме. Они охраняли православных как внутри храма, так и снаружи. От кого? От неправославных, по всей видимости. А их больше в Запорежье. А, мне, мне, мне интересно, вот просто у этих ребят у них есть какие-нибудь церковные должности? Ну, вот. Они же как-то аффилированы с церковью, какой-нибудь, знаешь, там, архибратишки какие-нибудь. Или что-то типа пацана иерей. А... Мы сегодня как-то динамично, да, Роман? Да, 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 да. Ты задаешь темп. Не сбивай. Да-да-да, сб... не, не сб... да, да. Понимаешь, я, я даже пытался как-то так выстраивать тип выпуска, чтобы вот новости плавно перетекали одна в другую. Поэтому следующая новость: В небе над радой во время молебна появился крест. Об этом нам сообщает богоугодный сайт страна. UA. Сегодня в небе над Верховной Радой во время молебна против антицерковных законопроектов появился крест из облаков. Соответствующие фотографии в фейсбуке опубликовал священник Украинской Православной Церкви Василий Столя. Ну так, а... а среди митингующих просто был помечен выпадковый Иисус Христос. И... И, и... и 12 апостолов, собственно, mm -hmm. так, так митинг и собрали. Но а, на самом деле, вот верните скриншот, если в него пристально всмотреться, то можно увидеть, что это же не крест. Ну, то есть вот где здесь крест? Это же галочка. Ну, а по-моему просто... а, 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 по буква Х? Нет, ну это, это все-таки галочка, она, видишь, немножко перевернута. А, я, я думаю, что просто вот Господь, знаешь, он такой себе заметочку сделал вот над собравшимися кто вышел над митинг, такой так, так, ребята, вот с вами, с вами мы потом отдельно поговорим. А, следующая новость, Роман, она у меня не поместилась в голове, если честно. Там какая-то лютая, лютая жуть просто. Слушай, может ты поможешь мне разобраться с этой новостью. О пивночи кременчутские монархисты влаштували вогняный ритуал. Сьогодні, рівно опівночі, в Кременчуці запалав стовп. Хто і навіщо підпалив стовпа, наразі невідомо. Та у Кременчук тудей є інформація, що мова може йти про місцевих прихильників російської монархії, які таким чином вшанували 290-ті роковини в смерті імператриці Катерини І. Що це було, Що це треба спитати Антона, він з Кременчука. Я думаю, що загасив стовп привидше, я думаю, Ну може Петра I він просто обіцяв стовп привид. Я думаю, знаєш, що це просто А, протест. То есть, например, многие сейчас из-за закрытия ВКонтакте одноклассников начали регистрироваться. Просто из чувства протеста. А я думаю, вот эти вот ребята, они решили пойти еще дальше. Они решили открутить еще больше. И поэтому отметили аж день рождения Екатерины. Но, Хорошо погуляли. Нормальная вечеринка, да. Потом кого-то еще четвертовали, разорвали лошадьми. Пару крепостных на мороз выгнали. Ну, то есть отметили, как полагается. Всю чернь, так сказать. Это, это легендарное житомирское, крим, простите, крим, крименчукское дворянство. Гулять изволили. Голубых кровей будут. Следующая новость. Туалетное селфи. Нет. Ради, ради классного снимка девушки сломали умывальник на АЗС в Житомире. То есть... Как, как ты понимаешь ва важность этой новости, она за за зашкаливающая вообще. вообще. Не, судя, а... судя по фотографии, это в принципе mission комплит. Фотка получилась. А, знаешь, что я сделал? Ну, то есть я вот, ну, я подумал. Как им это вообще в голову пришло? Может быть, есть какой-то флешмоб, то есть, ну, то есть, знаешь, вот сейчас, как, например, в Инстаграме набирает популярность а, флешмоб, где ты на фоне а, каких-то краевыдьев фотографируешься с голой задницей. Нет. Нет? Ну, сейчас подборок много уже в интернете, оно прям такое, какой-то SBK-челлендж какой-то. У меня есть, типа, по блату я могу сфотографироваться с голой задницей Сидюка. Мы можем, мы можем продать эту возможность зрителям скрипинью и кидайте в телеграм. Короче, смотри, я загуглил, может быть это какой-то челлендж, я не знаю, может быть сейчас так модно. Ни одной фотографии с селфи на умывальнике я не нашел. То есть единственное, что мне вот покажите следующую картинку, это мне Google, Google выдал по запросу селфи на умывальнике. Ну я таки да. бачив там на унитазах фотографовалась раньше, знаешь, причем да, так, да, но, э, но, но, но причем, полно, причем да. в позе между нами тает вот, э, хотя, хотя, может быть на Житомирской АЗС просто раковина использовалась в качестве унитаза. в женочему туалете, разумею, в знаешь, только покойник не сыт в рукомойник, ну в женочему. А може быть, девушки хотіли стати трансепторами, запустить такой, знаєш, новий флешмоб. Ну, конечно. Знаєш, як підписують такі фотки, типа как ангел. Как ангел упали у газ. Упали розбил. Поліція затримала хлопця у футболці, ви зможете мене арештувати. Макс, погана новина він на тебе схожий. На самом деле это сід вішес на картинке а, а не я. тому що поліція Миколаєва затримала хлопця, якого підозрюють у країжці. Затриманий був у футболці із цитатою скандального панк-рокера Сіда Вішеса. Ви не можете мене арештувати. Я рок рокзірка. Хлопець пограбував квартиру своєї мами. З помешкання зникли пральна машина, пилесос, тюнер від телевізору. Ну, тобто. Пацан силач сі, Бамбула по воїстину, рок-стар такой, знаєш, украли <реку> у мами пилесос. Укральну машинку. <реку> Раньше пилерокинрольщики. Щас... Мама, Сравки, не стойте знає. в дверях, дайте винести машинку, не мішайте. Знаєш, я... А куди виліз, синку? Та до, до ломбарду. А, мер ганяв наркоманів біля трої ринку. <гум> а, на сам я сразу скажу, на самом деле ні. На сьогоднішній апаратній нараді мер розповів, що на занедбаній а, будовлі за троїцьким ринком молодь курить наркотики, та так, що дим іде на сам ринок. На місце была выкликана полиция, та наркоманы встигли в тык а, а на рынке погрустнело. То есть вот эти шуточки-прибауточки, которыми обычно торговки заманивают своих посетителей, стали сразу такими при, примитивными, односложными кричалками. А до, до этого были такие величивые призывы Кого Хохот над Троицким базаром. <laughs> а эти, тьма опустилась на рынок, да. Ну, мэр гоняют, потому что, знаешь, точно как в Типа, не твоя, вот ты и бесишься. Ну, в смысле, трава не мэра. А меня всегда смущает, знаешь, курили, на, курили наркотики. Я всегда себе как-то это не, не могу очень представить. А, зараз, зараз поедем на Закарпатье. Семейная сага из Закарпатья. «Закарпатская школярка три дня жила у хлопца. Лишь тогда родители поняли, что ребенка нет дома». А, интересно, что эта новость, она... Ты видишь, Роман, ты видишь рубрику, в которой размещена эта новость? «Пригоды». Рубрика «Приключения» на закарпатских сайтах. А, ну тут, собственно, следует прочитать саму новость, потому что она такая, похоже, больше вот на проповедь, которую охраняли а, пацани в спортивках. А, На жаль, далеко не всі батьки належно доглядають за дітьми. На Закарпатті є навіть такі родини, де відсутність дітей просто не помічають. Дивний випадок, випадок трапився, приміром у хусті. До правоохоронців звернулася жінка з повідомленням. Що і донька пішла до школи і не повернулася. Вона просила стражі в порядку віднайти дівчину якомога скоріше. Однак, як з'ясувалося під час розмови, донька зникла три дні тому. А, дивно, як могла мати не помічати відсутність дитини стільки часу задає питання нам журналіст. А поліціянти одразу ж приступили до пошуків, опитали знайомих: знайшли дівчину, вона була у хлопця. Дівчина пообіцяла більше не втікати з дому, а її мати пильніше доглядати за дитиною. І послідня фраза фієрічна: Утім, як воно буде, покаже лише час. Вау! Панчлайн такий. Все. Це сьогодні. Я не знаю, що там в тебе попереду, що, які там є матеріали, ну. Это сегодня король. Как там будет покажет час? Все завершится я, веселим. я готов... Роман, я готов спорить, что вот от последней новости, которую я приготовил на сегодня. То есть, сейчас, дальше не последняя, но вот последняя новость в сегодняшнем выпуске она тебя разорвет просто. Ну давай. А, дальше у нас рубрика в мире животных. Я уже прям решил сделать это отдельной рубрикой, потому что ну слишком много. А, под Одессой Дикий Кабан открыл купали сезон. А, со... Новость, слушай. В соцсети взрывает дикий кабан, который на глазах у изумленной публики стремительно выбежал из моря на пляже в Чабанке под Одессой. Комментарий оператора, собственно, Шура, он попадается на красное, вызвал не меньший резонанс. Обрати внимание, что эту новость нам сообщает деловая Одесса. А... А, теперь... а теперь вот смотри, как... Что делал кабан в море, откуда приплыл и куда рванул после остается загадкой. Судя по всему, находился в бегах из соседнего охотничьего хозяйства, но купальный сезон кабан таки открыл. То есть еще одна новость, которая ставит перед нами целую череду вопросов и не дает ни одного ответа. А я, я в одном из пабликов эту новость хорошо так таскали, я в одном из пабликов нашел смешной коммент, что это Янукович решил пробраться морем. Не знаю, насколько он. Знает. Я бы, как бы я был копирайтером, я, я бы як, придумал заголовок, что Кабан в пошуках своей морской свинки. О, отлично! <свеч> отлично. Это фото а, Поскольку рубрика в мире животных, мы продолжаем. Укалущий голубый облаштували гнездо у вазоне на подвиконнику кафе. Фотофакт плюс видео. Решение... По... А, а теперь. Новості. Рішення поселитися на підвіконні було спільним. Але... Але зараз вдома залишилася лише голубка. Батько-голуб жартують у кафе, на заробітки. а Голубка тим часом з... знесла От... Від кого? Вот это новость! Еще ще й є. А, следующая новость, Чекай, она... а де це джерело таких новин? Це ну, сайт Вікна і ЮАЙ. івано Да. А, Калуш, знову таки, ну, слухай, у нас Калуш, вона не вперше фігурує. Якщо в Калуші машина проїхала по вулиці, це вже новина. А тут цілі голуби за взаємною згодою. Вона народила їй Це невідомо від кого, поки той не заробітки. Ну, тут, тут, в принципі, сценарій для кіно. Вжух и уже кино. А, гнездо горлицы. Это... Вот, ну, это стричка гнездо горлицы. Просто стислый переклад. Пролетая над гнездом голубки. Да. Отец, отец просто вернулся с uh, своих своей заработки, сошел, сошел с ума и, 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 и жарил яичницу. А... Херсон редкий. Херсон, Херсонщина, это еще не финал. На песонщине Все, выключай Конец выпуска Просто дымком повеяло С рынка Яичники захотелось, да? Голубь-каннибал Съел собственного сына Голубь-каннибал по накуре съел Собственного сына Херсон редкий город в Украине, редкий украинский город. Да и редкий город редкий Херсон город, ты город. редкий город. Я, кстати, да, не благодарите за нейминг. Я только что придумал слоган. Слоган для развития эстетической привлекательности Херсонщины. Херсон редкий город. Херсонские новости редкие гости в нашем выпуске, но сегодня сегодня есть. А на Херсонщине зроблять наибольший бутерброд в Украине. Казалось бы, да, что, ну новость как новость. Но организаторы планируют установить рекорд Украины: наибольшее изображение три зуба из бутербродов с салом. Прилетишь зашкаливающий уровень патриотизма, и флаг, и, и флаг Украины из сырного соуса и кабачков Синенький. самый большой в Украине выложить. Мне кажется, что для людей, которые выкладывают гербы из сала, в их в украинском аду на кухню распределяют. Бут, бутерброд пармезер. После этого можно не удивляться, как под Одессу кабан выбегает из моря. Мало ли, редкий город Херсон, так кабана и на трезу пустят, понимаешь? Кстати, я нас бежал просто, из Херсонщины бежал вот от этого. Фильм так и называется, бегство из редкого города. Последняя на сегодня новость, Роман. Остановись. Готов? Ну валяй. Герман розповіла про свій перший дотик до Януковича. Колишній нардеп від партії регіонів Ганна Герман згадала про перший фізичний контакт з експрезидентом України Віктором Януковичем. Я вперше доторкнулася до руки Януковича, коли стояв в Майдан у 2013 році. Він увійшов до кабінету у сорочці, блідий, без краватки, без піджака, і сказав: мені це життя більше не потрібне. Я ніколи не доведу, що не да... дав наказу стріляти по людях, розповіла екснарде. За її словами, саме тоді, вперше в житті, вона взяла Януковича за руку і сказала: Вікторе Федоровичу, ваше життя не вам належить. Саме тоді і був наш перший фізичний контакт, додала прям. И живите теперь с этим. Внутренний мир читателя до этой новости и после. Вот такая вот была неделя новостей из пальца Роман. Изнесла яйце. Да. Мы в каком-то смысле снесли яйцо юмора на. Выследили его просто на новостях. Чтобы от них была хоть какая-то польза в конце концов. Аминь. Спасибо, Роман, что были моим благодарным слушателем и рж ржателем. Лайк like. в этот раз. До встречи. Пока.